Здравствуйте, в студии Николай Борисов и обзор чрезвычайных происшествий. Член запрещенной в России террористической группировки Джабхат ан-Нусра приговорен к 20 годам колонии строгого режима. Как сообщает пресс-служба управления ФСБ по региону, приговор вынес Дальневосточный окружной военный суд в Якутске. Суд установил, что зарегистрированный в Нерюнгри россиянин выезжал в Сирию для осуществления террористической деятельности. В лагере боевой подготовки членов группировки он прошел религиозное обучение, обучился навыкам ведения боя с огнестрельным оружием и боевого перемещения на местности. До этого участвовал в боевых террористических действиях против сирийской армии в составе подконтрольной Джабхат ан-Нусре бандгруппы. Приговор суда вступил в законную силу. Рубрика «Чрезвычайное происшествие» показывает эксклюзивные кадры из зала суда. Мирвахидова Мирсахиджона Мирабидовича признать виновным в совершении преступления, предусмотренного частью 1-2 статьи 205 значком 5 Уголовного кодекса Российской Федерации. По совокупности преступления в соответствии с частью 3 статьи 69 Уголовного кодекса Российской Федерации окончательное наказание Мирвахидову назначить путем частичного сложения назначенных наказаний с применением части 2 статьи 71 того же кодекса в виде лишения свободы на срок 20 лет лишения свободы с отбыванием наказания в исправительной колонии строгого режима. В суд направлено дело жительницы Алданского района, которая убила женщину за наведение порчи. Как сообщили в прокуратуре, постановление предполагает принудительное лечение. В конце июня, находясь в состоянии опьянения и из личной неприязни, вызванная идеей о том, что потерпевшая навела порчу на ее невестку, пришла в квартиру и нанесла кухонным ножом несколько ударов в жизненно важные органы. От полученных телесных повреждений потерпевшая скончалась в реанимационном отделении медицинского учреждения через непродолжительный промежуток времени. Проведенное экспертное исследование установлено, что женщина не могла и не может осознавать фактический характер и общественную опасность своих действий и руководить ими ввиду обострившегося психического хронического расстройства и нуждается в лечении. После утверждения постановления уголовное дело направлено прокурором в Алданский районный суд для решения вопроса о применении в отношении женщины принудительного лечения. В столице республики прошли контртеррористические учения. По легенде, во время проведения общественного мероприятия совершен подрыв стадиона. Кроме этого, совершено вооруженное нападение на людей, имеются погибшие и пострадавшие. По данным очевидцев, преступники уехали на автомашине в сторону Покровского тракта. Оперативный штаб обращается с просьбой к гражданам и пониманием отнестись к применению мер и временных ограничений, подчиняться требованиям сотрудников правоохранительных органов. Предположительной причиной пожара в микрорайоне Борисовка-1 в столице республики стало короткое замыкание в электрощитовой в подъезде на 2-м этаже. Об этом сообщили в региональном МЧС. Напомним, накануне вспыхнул многоквартирный дом. На тушение было привлечено более 40 человек, были эвакуированы 16. В Испании резкое похолодание вызвало снегопад, к которому жители не были готовы. Тысячи домов остались без света, несколько человек пропали без вести, рассказывает Татьяна Громова. Испания страдает от непогоды. В выходные температура воздуха резко упала. Арктический фронт принес не только ветер и дожди, но местами и первый в этом году снег. В Астурии и на Минорке больше 50 тысяч домов остались без электричества. На Балеарских островах часть проводов оказались оборваны торнадо. В ряде школ в понедельник отменили занятия. Местные жители не слишком рады раннему приходу зимы. Как говорится, если снег пошел в октябре, будет теперь идти 7 месяцев. Позавчера было плюс 25, а теперь снег. Несмотря на предупреждения синоптиков, многие оказались захвачены врасплох. Мужчина 57 лет и 43-летняя женщина заблудились, отправившись на прогулку в Пиренеях, но их быстро нашли. А вот в Галисии в понедельник спасатели все еще искали мужчину, пропавшего во время спортивной рыбалки. Ее организаторы не отменили мероприятие, несмотря на сильный ветер и 5-метровые волны. Опасаются, что пропавший упал в море. В общей сложности из-за непогоды повышенный уровень опасности был объявлен в понедельник в 29 испанских провинциях. Индонезийские власти считают, что при падении Боинга 737 в Яванском море выжить не удалось никому. Пока спасатели обнаружили лишь фрагменты тел, рассказывает Алена Островская.
Индонезийские спасатели обнаружили останки людей на месте крушения пассажирского лайнера авиакомпании Lion Air в Яванском море. По данным властей, они уместились в 6 пластиковых мешков. Представители спасательной службы говорят о худшем сценарии. Я предполагаю, что никому не удалось выжить. Мы смогли найти лишь неполные фрагменты тел. Прошло несколько часов, вероятно, все 189 человек погибли. На кадрах, снятых в районе поисков, видно большое пятно и обломки. Корпус самолета, как полагают власти, находится на глубине 30-35 метров. Дайверы пытаются до него добраться. Как рассказал представитель Индонезийского национального агентства по поиску и спасению, на месте крушения обнаружены некоторые вещи пассажиров. Мы нашли несколько удостоверений, паспортов, водительских прав, страховых карточек и чековых книжек. На месте работают 150 спасателей. Им помогают около 150 военных и полицейских. Боинг 737 МАКС пропал с радаров в понедельник, через 13 минут после вылета из Джакарты в город Панкалпинанг на Суматре. Перед этим пилот запрашивал возвращение в аэропорт. Среди пассажиров были по меньшей мере 23 правительственных чиновника, а также сотрудники горнодобывающих компаний. Они направлялись в шахтерский регион. Родственники пассажиров и членов экипажа ждут любых новостей о ходе поисково-спасательных работ. Некоторые смогли прибыть в Джакарту, другие собрались в аэропорту назначения, чтобы поддержать друг друга. К близким пропавших обратился президент страны Джоко Видодо. Мы понимаем переживания семей, но надеемся, что родственники наберутся терпения и будут ждать новостей от спасателей, которые делают все возможное на месте поисков. Самолет был практически новым. Он поступил в Lion Air в августе и за прошедшее время успел налетать 800 часов. Как сообщили в компании, во время предыдущего рейса у лайнера возникла техническая проблема, но ее полностью устранили. По данным перевозчика, командир экипажа и второй пилот имели суммарный налет 11 тысяч часов. На этом пока все. Берегите себя.